Ты реально ищешь моторное масло подешевле? Наверное, хочешь сэкономить. Ну что, давай устроим проверку. Качественное масло – это стабильная защита, а вот дешевое, оно просто превращается в мутную жижу, которая кипит прямо внутри мотора. Проезжаешь 5000 километров, и движок начинает помирать на глазах. Покупаешь дешевое масло, слушаешь советы бывалых продавцов, а по факту оплачиваешь будущий капитальный ремонт. Результат экономии какой? Теперь у тебя дым из-под капота и пустой кошелек. Хочешь, чтобы машина не померла? Не экономь на качественном, проверенном масле. Подпишись, здесь вся правда про авто.